Наконец-таки началась хорошая весна. С начала апреля. Местами даже Урал не отошел. До сих пор лед. Попробовали сегодня выдвинуться на отдых, не знаю. Посмотрим, что из этого у нас получится. Но все подустали, честно, идти. Дорога не очень хорошая. Что скажете, мужики? На рыбалочку? Да. У нас, знаете, как в семье? Леон не любит рыбалку, но Леон любит очень готовить, любит жарить. Чисто такой хозяйственник. А мы с Марком любим рыбку, особенно ловить ее. Поэтому Леон у нас самый главный, кто нас обеспечивает едой, вкусностями. Ну что скажешь, боец? Ну что, вышли на рыбалочку, пожарить сосиски с хлебом. Сейчас точно щуку поймаем. Ребята, сейчас будут сосиски по-уральски. Леон, а что у тебя за нож такой? Это моему батьке привез друг с Дагестана ножик. Вообще режет все идеально. Ну что, боец, скажешь? Да все нормально, жарим сосиски и ловим рыбу. А что собираешься готовить на природе? Что собираешься? Сосиски, шашлык, хлеб жарить. Умеешь шашлык готовить? Конечно, Какой любишь? Свиной, говяжий? говяжий, А куриный? куриный. Скажи, куриный это не шашлык. Это куриное мясо, да? А шашлык только говяжий или свиной, правильно? Да. Правильно. Отлично, хлебушек прожаривается. Фига себе, жук плавунец.